Всем привет, мои дорогие друзья и подписчики канала, с вами Вуди. Сегодня я вам покажу, как построить камин с проходом. Строится он довольно легко. Вот, так он выглядит, горит, все нормально. Нажимаем на рычаг, открывается проход. Здесь вы можете разместить свои сундуки или любую комнату. Выходим, нажимаем на рычаг. Камин загорается. Теперь я покажу, как его строить. Выкапываем яму 5 в длину блоков, 6 в ширину и 2 в глубину. Делаем 2 колонны, раз, два. И раздатчики друг на друга направлены. Теперь в углу мы ставим по редстоуну. Здесь редстоун, здесь редстоун. Здесь красный факел, здесь красный факел. Теперь мы берем липкий поршень. Так, липкий поршень, сейчас я его... Подождите, найду. Липкий поршень. Ставим его вот здесь, липкий поршень. Делаем порожки. Раз, два, вниз спустились. Теперь мы должны поставить по одному блоку. Вот здесь один блок, вот здесь один блок. Теперь берем опять липкий поршень, ставим здесь. Также с другой стороны мы ставим липкий поршень. Здесь поставили, также блок. Теперь мы ставим липкий поршень вот здесь. Раз. И один блок, липкий поршень точнее, должен направлен к нам быть. Вот, раз направлен. И здесь раз направлен. Теперь мы должны сделать, как бы, липкий поршень вот здесь. Просто повторяйте все за мной, и у вас получится. Ставим здесь камни. Теперь поднимаемся наверх и делаем в форме буквы Г, как бы, камнями. Раз, два, три. Ой, буква Г получилась у нас. Продолжим на 1 и вниз. Также здесь продолжим на 1 и вниз. Здесь мы ставим красную пыль и здесь красную пыль. Берем камни. Тут камень на красную пыль и здесь камень на красную пыль. Потом ставим по повторителю. Задержку на 1 клик. Теперь все соединяем редстоуном. И самое главное, теперь мы должны красный блок разместить здесь и здесь. Сверху его разместим простой блок. И поставим туда по повторителю задержек 0. Задержки никакой там точнее не будет. Теперь мы должны зарядить сюда по зажигалке. Сюда зажигалку и сюда. И самое главное, теперь мы должны... Сейчас я возьму рычаг и поставим его назад. И посмотрим, будет у нас работать или нет. Ставим, нажимаем, камин загорелся. Все нормально. Также выключаем. Камин не горит. Также вы можете его провести, как и я, под низом проводите. Но я думаю, вы сами сможете. Ну ладно, давайте прощаться. Всем пока. До новых встреч. С вами был Вуди. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока.